Всем привет, вы на канале ВД. И сегодня я снимаю метель. Да, метель. Вот, я давно ее не снимал, вот, поэтому я решил снять. Вот. Ну, что тут бла-бла-бла, вот. Бла-бла-бла, что-то там. Да, я просто не хочу это все читать. Ну, я же тыкаю. Ой, реклама. Ну ладно, подождем. Все, исчезай. О, плохо исчезла. Ну так, что? Надо опять подождать, что такое, оно не тыкается. О, все, я появился. Ну что, берем отмычку и поехали. Так, что тут у нас тут? Что у нас тут? Болторезы. Наверное, чтобы никто не болтал. Вот, просто отрежет. Просто болтовню отрежет. Ладно. Открываю ключиком. Чик-чик. Беру. Изоленту беру. Текс. И закрываю клетку. Ну что, надо ждать теперь только. Вот он пришел, этот доктор Кролик. Так, погоди-ка. Что-то тут не так. Ну, давай уже уходи. Ты мне тут не нужен. Видимо, показалось. Да-да, тебе показалось, я тут сидел. Так. Ну, надо ввести пароль теперь. А какой пароль? А какой пароль? Я его не помню. А какой пароль? А пароль-то какой? Ой, я вышел. Дубль 2. Какой пароль? Я не помню пароль. Я давно в эту игру не играла, я не помню пароль. Повторите попытка через 30. А как выйти? Как выйти? Как выйти теперь из этого? А как? Я уже забыл, как выходить. Ну, у меня из игры. Ладно, попытка номер 2. Точнее, 3. Что надо? Так, отмычка. Бу-бу-бу. Нету болтореза. Жалко. Тут тоже нету болтореза. Ну ладно, надо искать молоток. Где этот молотора? Где он? Где он? Я сейчас... где он? Так где он? Ну, вот тут. Не помню я уже где. А где молоток-то? Где молоток? Тут пусто. А где молот-то? Где этот молот Тора? Лагает. Ну, может тут этот молот? Нет. Нет. Может все-таки он тут? Нету. Так. Тут тоже нету. Я по несколько раз проверяю в одних и тех же местах. Может тут? Пусто. И остался. Фух, оставилось. Ну, где же? Где этот молот? Так, стоп. Не говорите, что он у меня. Ну, конечно, я просто как какой-то дундук. Туда-сюда хожу, а он у меня. Закрываю. И бабам! Ключик у меня. Ура, ура, ура. Закрываю теперь ящичек. Наношу изоленту. И чё? Ну, ладно. Надо теперь опять подождать, пока он придет.
Так, погоди-ка. Да все здесь так, не бойся, можешь уходить. Ты можешь даже не проверять, можешь просто уже обратно идти на эту улицу. А фух, ушел. Ушел. Так, какой пароль реально-то? Какой пароль? Вроде бы вот 8, 0, 1, 4. Вроде вот такой. 1, 8. Я не понял. Короче. 1, 2, 3, 4, да, пароли. 1, 4, 0, 5. Ой, 0, 8. Нет? А какой пароль? 1, 4. 1, 4, 0, 8, может быть. Какой пароль? 4, 0, 8, 1. Нет. Быстрее вырубаю, бегу. Закрываюсь. Надо будет потом видео посмотреть, как правильно, откуда правильно пароль вводить. Пока он идет, просто не знаю, что можно сделать. Тут, так, он уже пришел. Ну все, иди обратно. Иди обратно, говорю же, ты мне тут не нужен. Я и без тебя разберусь, как сбежать. Но... Ты бы лучше мне ящик с инструментами принес, вместо того, чтобы бубукать тут свои. Так, все, вспомнил пароль, я там за кадром его сделал. Текст. Точнее, не вспомнил пароль, я просто ввел его за рекламу, пропустил. Что поделать, если я не помню? Тут пусто. О, отвертка. Отвинчиваем, раз, два. Снимаем, берем болторез. А куда болторез применять? Куда применять болторез? Куда болторез-то применять? Он даже болты режет. Сюда? Нет. А куда? Тут ничего нету. Подождите. Точно. И вот эти вот эту цепь надо. Берите ломик. Спускаю водичку. И часть от кирки. Текс. И текс. Хоп, у меня есть кирка теперь. Либо кирка. Кирка, либо кирка. Кирка. Либо кирка. Короче, кирка будет. Либо кирка. Я уже запутался, кирка это либо кирка. Я не знаю, куда ударение поставить, как правильно. Ладно, не суть. Так, куда я иду? Врезался. Ну что, открываем. Баба! Забираю рукоятку. Быстренько отвинчиваю. Это бегу. Дверь закрыть. Хоп, выключаю. И закрываюсь. Ну все, я же ничего не забыл. Так, я не выключил. Да, я выключил. Что, ждем его? Да что он такой долгий?
Не могли его побыстрее сделать. Там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ладно. Так. Хоп. Хоп. Открою, закрывать. Открываю. Беру, отвинчиваю болтик. Отодвигаю. Беру кирку. Так, а где дощечка? Где дощечка? Значит, у него нет тут. Валим. Ай, врезался опять. Дверь закрыть, выключаю. Бегу, бегу, бегу. Но ведь я сам на последнюю секунду не успел забежать. Кстати, почему там реально 7 секунд остается? Не понимаю, что там 7 секунд остается, и он уже заходит. Непонятно. А где логика? Ладно. Так. Уходит все. Так. Так, так. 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 Так, так, так. Беру рычаг. Теперь надо искать эту доску. Ну, доску. Где эта доска? Точно сюда не положили? Нет, жаль. Ну, куда ее положили-то? Куда ее положили-то? Куда ее положили? Куда ее? Даже тут нет. Так. Куда эту доску положили? Куда эту доску положили? Куда положили эту доску? Куда положили эту доску? Короче, я там использовал подсказку. Вот она, оказывается. Серьезно, на шкафчиках доска. Я уже забыл, где она. Вот, все, взял. Теперь, ну это соп, а не доска, оказывается, это. Ну ладно. Включаю электричество. Лифт включаю. Куда мне идти? Все вспомнил. Вот сюда. И готовлю рычаг. Ну уже, давай быстрее, реально. Все, готовлю рычаг. Жду маленько. Ну уже. Вот и вниз. Открываю и валю отсюда. Вот сюда надо пилку? А, нет, точно. Да, точно не сюда. Вот сюда ее надо. А что, там ничего нет? Не, чуть не упал. Я помню, даже там дырка. Так, беру отмычку. Открываю. Где Ава? Ава где? Вот она, Ава. Приветик. Хорошенькая.
Привет. Приветик. Ладно. Не та дверь. Что там стоит? Стоит как вкопанный. Это не сюда. Ава. Сейчас я к тебе приду. Привет, Ава. Сейчас я к тебе приду. Ну что, стоит этот вкопанный там? Ну да, стоит. Хоп. Ему даже это ничего. Ой, его глаза как радиация какая-то. Ладно. К Аве бегу. Собачка. Привет, собачка. Ладно, все. Пора проходить. Ну а что, я животных люблю. Вот сюда, теперь вниз, хоть я мог там по-другому сбежать. Но все равно хочу жертву спасти. Хоп. За 15 минут прошел игру. Ну что, давайте следующую игру. Ну, реально, давайте следующую игру. Ну что, мне не жалко времени. Так, ладно, все, запускаю игру. Так, вот, все, я появился в этом пятизвездочном отеле. Реально, пятизвездочный отель. Фиг выйдешь из него. Так, ну окей, тогда буду сбегать, раз с него выйти невозможно. Ну почему? Какой пароль? Так этой же двери не надо пароль. Текс. О, ручка. Шкафчик. А какой пароль? Какой пароль? Пойду дверку открою тогда. Какой пароль-то? Быстрее, валю, выключай свет. Выключился, да. Так, вроде бы ничего не забыл. Открылась. Закрывай. Ну, все, буду ждать. Отмычечка. Ну, я хочу спасти еще одну жертву, поэтому серия будет достаточно долгая. Вот. Ну что? Пока он занят, бла-бла-бла, не хочу смотреть, что у него там. Ну, где он? Точно, он же тут. Вот этот владелец этого пятизвездочного отеля. Пароль 270, все запомнил. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой ящик? Я же все ящики закрыл. Какой ящик? Может, этот? Нет, этот закрыт. Валим! Вот, черт, реклама. Ладно, подожду ее. Текст. Я появился. Открываю отмычкой. Пароль я помню, 270. И ввожу. Два, 7, 0. Открываю. Ломик. Наверное, чтобы ему по голове настучать. Реально, что? Лучше просто взять, добыть ломик и ему потом по голове настучать им, а не пытаться так сбежать. Так ты ему по голове настучал, все сделал, все открыл там и все сбежал. Это же логично. Сейчас надо прибавить. Текс. Валим. Ну чё?
долго он там будет? Сейчас звук надо опять обезвучить. Не знаю зачем. Ну, просто так. Чё? Никаких Да все, можешь идти. Забирать инструменты и все. И валить отсюда. Подождите, инструменты. Я забыл положить рукоятку. Этот рычажочек. Понятно, понял, все. Я хотела через жертву еще одну сбежать. Вот, но не получилось. Ну что, может перезапустить? Может перезапустить? Ну почему я забыл? Вот она лежит, тут валяется. Ладно, что надо перезапускать? Что перезапустила? Ну что, перезапустил? Ну, перезапустил, значит, надо заново играть. Серия будет очень долгой. Я уже устал записывать маленько, но я хочу уже записать хотя бы вот это вот. Пароль 270. Я помню этот пароль. 270. Все. Пароль я ввел. Ну что можно сделать? Я не знаю. Что можно сделать? Так, ладно. Растапливаю лед. Лед растапливается. И так. Ой. Вот зря я в этот капкан наступила, я его не видел. Заново. Да я реально миллиард попыток, мне кажется, сделаю. Это что за реклама смешная? Просто какой-то чел в коробке. Открываю. Двести 270. Ломик. Почему там этим ломиком нельзя ему по башке настучать? Он бы вырубился бы. Мы бы просто бы взяли и как-нибудь в полицию позвонили бы, и все. За ним бы приехали бы. А что, не надо красть людей. Главное, в капканчик не наступить. Ну, это хорошо, что не наступил. Куда ломик-то исчез? Почему тут иногда... Почему реально тут... Почему предметы тут исчезают, если их использовать? Это же нелогично. В реальной жизни они же не исчезнут, если их использовать. Ну, понимаю, граната, она взорвется и исчезнет. Вот. Но все равно от нее же кусочки могут остаться, могут. Вот. Короче, нелогично. Закрывай дверь быстрее. А то меня в этом 5-звездочном отеле сейчас заметят не в камере. Так.
Так, ладно. Ладно. Ну что? Фух, я не забыл точно рукоятку положить. Ты испугался, то, что я забыл рукоятку положить. Ну, рычаг точнее. Ура, я скоро пройду. Надеюсь, это... Вот. Ну, скорее всего, я скоро это пройду. Ладно. Так. Ладно. Я, если честно, реально уже устал эту запись записывать. Но я хочу уже записать это, что будет. Пол игры прошел. Жаль, щиток закрыт. Ножнички. Закрывайся. Так, теперь надо водичку набрать. Как это? Вот тут, да? А, нет. Как водичку набрать? Я не помню. Как водичку набрать? Как водичку набрать? Как водичку набрать? Я не помню. Как эту водичку набрать? Я уже записываю 27 минут. Ладно. Не знаю, сколько будет дальше, когда я это все пройду, но надеюсь, не так много. Так. Не дотянуться. Как водичку-то набрать? Точно не там ее набирать? Может, я... Вот. Нет, не набирается. А как это? Ладно. Текст. Ладно. Вот. Водичку набрала, вспомнил там. Я просто молчала, вот, и отвлекся маленько. Вот. Ну, как я отвлекся и играл. Вот. Ну, неважно, короче. Я играл, но отвлекся от говорить, вот. И вот, ну, вы сами видели, да. Так. Включаю. Для включения требуется 24 вольта. 24 вольта требуется. Это что было сейчас? Ладно. Ну, сейчас веду 24. Нет, питание. Нет, питание. Ну что, открываю. Сейчас нашумим тут. Проклятие. Ладно. Быстренько надо вставить. Так. Так, все. Электричество есть. Ну, питание. Ну, не суть. Так. Ладно. Надо
Ну что, уходи. Да Бен. Текс. Ну что, вожу 24 вольта, вроде бы это так водится. Нет. Да. Может, вот так надо? Тоже нет. А как 24 вольта-то водится? Ладно, может, так, вот так. Тоже нет. Вот так может. Вот так, вот так. Либо вот так. Вот так, вот так. Нет. Вот так. Тоже нет. Я все комбинации уже перепробовал, которые я знаю. Может, вот так? Тоже нет. Так, вот так, вот так. Вот так может быть. Тоже нет. Вот так. О, аллилуйя. Так, ладно, просто так возьму, сейчас заберу. Опа. Плоскогубцы. Плоскогубцы. Быстрее в камеру. Звездочного отеля в камеру надо быстрее. Опять 3 часа пройдет, пока он там добэкается. Я уже снимаю 30... Сейчас. Сколько я там снимаю? 33 минуты я уже снимаю. Ладно. 33 минуты, так, 33 минуты. Что там? Это масло для проявления, но оно мне не надо. Жду пока что. Кто-нибудь помогите. Быстрее. Иду туда. Вот сюда. Я сбежал. Все, думаю, всем пока.